У вашего ребенка кашель? Он может быть вызван инфекциями, инородными телами, хроническими заболеваниями. Важно, чтобы вашего ребенка осмотрел врач. Чаще всего при вирусных инфекциях кашель проходит сам. Однако есть и другие заболевания, при которых важно вовремя найти и устранить причину кашля. Назначить лечение может только врач. При кашле есть красные флаги, за которыми стоит следить. Если вы заметили, что у ребенка появилась одышка, шумное дыхание, дистанционные хрипы, боль в груди при дыхании, уменьшились интервалы между повышением температуры тела, имеется выраженное недомогание, бледность кожи, снижение физической активности, он отказывается от еды и питья, вызывайте докторов фэнтези на дом. Не стоит заниматься самолечением и использовать методы без доказанной эффективности. Ведь есть проверенные рекомендации. О них читайте в посте.